Всем, кто звучит у нас, приветствуем вас. Пресс-центр продолжает работу. Дякую, что вы остаетесь в час с нами. И пропонуем вам вашу Как ни странно, и вопреки в общем -то, нашим прогнозам, ситуация намного менее напряженная, чем можно было ожидать. То есть за прошедшие сутки мы зафиксировали 13 обстрелов. За сегодняшний день по состоянию на 15.00 было порядка 10 обстрелов. То есть если мы ожидали активизации действий боевиков с целью дестабилизировать ситуацию в регионе и сорвать, по крайней мере, на Донбассе выборы, то на данный момент пока мы не наблюдаем такой картины, к счастью. Про голосование, то есть спостерігається уже какие-то там в зокрема, от на Сходе, ну, можливо, вы знаете про какие-то наище территории Украины? к сожалению, мы не отслеживаем именно, у нас нет такой задачи и возможности отслеживать ситуацию но на избирательных участках. нас интересовал такой вопрос, насколько военнослужащие смогут голосовать, в первую очередь военнослужащие, которые находятся в зоне АТО. Но вы знаете, что еще Задовго до виборів було заявлено, що всім 100% воєннослужінь такої право буде ставлено. Ну, вони не можуть реалізувати інституційне право. Но, тем не менее, усилиями збірком і воєнного командования порядка 10 тисяч все-таки провели. Ні, це не якийсь надзвичайний день, насправді, це все лише вибори. Причому, якщо там дивитися історію України, це, це одні з перших всього лише вибори насправді. Тому що раніше це стояла доля країни на кону, тепер ні. Тепер це все лише вибори. А чому ви не вважаєте? Ж від цих виборів дуже багато чого залежить насправді. Ні. Ні, а чому ні. ні? Від виборів якраз залежить мало що. А як ви вважаєте, чи довговічним буде цей парламент новообраний, тому що багато хто пророчить, тому що він рік протримається, а потім знову будуть. Я сподіваюся, що буде довговічним. Я сподіваюся, що ми війдемо mm -hmm. в таке знаєте русло стабільної ситуації. Тому mm -hmm. Що нам зараз дуже потрібно коронавіру. Mm -hmm. Піро, хочу сказати, що ті вибори проходять mm -hmm. по. Совершенно другим принципам, чем были раньше. В 2012 году Янукович и его семья подбирали э, народных депутатов для тех, кто был им выгоден для того, чтобы равнодушно голосовать за все, что им скажет папа. Э, что касается подкупа, к сожалению, такие случаи еще по инерции продолжают существовать. Могу сказать, что министр внутренних дел Арсен Борис Чеваков. Настроил работу министерства на то, чтобы была молниеносная реакция на все преступления, связанные с избирательным процессом. В частности, сегодня было нападение на кандидатов народные депутаты, журналистов Сергея Лещенко, Мустафу Наема, Светлану Залищукеру в Арабской области. Некие лица забросали их микроавтобус камнями, нанеся существенный ущерб. Вот, значит, уже один из нападавших задержан и дает показания на всю остальную группу. К сожалению, непонятно, остается вопрос, почему за последние несколько дней огромное количество глав, секретарей, заместителей комиссии были сменены избир... окружных избирательных комиссий по всей Украине. В частности, в округе 217 в пятницу был заменен глава окружной избирательной комиссии. Новый назначенный глава комиссии вчера провел заседание, на котором предложил поменять трех технических работников, которые... Вели сервер э, по подсчете данных и по передаче информации в Сберку. А вчера оказалось, что никогда не работали и не имели дела с подобного рода сложными электронными системами. А на вопрос, откуда они тут взялись, оказалось, им позвонил глава окружной комиссии вчера вечером. В настоящий момент там работают специалисты службы безопасности ВВД для того, чтобы оценить, не был ли запущен какой-то вирус в работу данной системы. Могу сказать, что 217 округ является одним из самых напряженных таких, вот если брать Киев. Это связано с тем, что там слиснулись ряд интересов, в том числе лиц весьма обеспеченных, которые очень не хотят второй раз проигрывать. Но могу сказать, конечно, подкуп еще не искоренен. И вы знаете, те случаи, которые были показаны в прессе, по которым идем уголовные дела, про раздачу денег, продуктовых пакетов и так далее. Полностью все данные за фиксации факта подкупа у нас есть на сайте МВД. По всем фактам будут проводиться расследования и доводиться до суда.